Санидуш от СФА – это универсальные насосы, которые открывают новые возможности для обустройства вашего дома. Установите душевую кабину или умывальник в подвале, цокольном этаже или даже пристройке. Эти насосы работают с бытовыми стоками, предотвращая засоры и обеспечивая стабильную работу. Модель Flat позволяет подключать душевые с поддонами минимальной высоты всего 8 см, а стандартный санидуш работает с поддонами от 12 см. Эти насосы служат более 10 лет, а их ремонтопригодность делает обслуживание простым и доступным. Санидуш от СФА – это выбор тех, кто ценит надежность и комфорт.